Всем привет, ребята, и вы на канале Милые коллеги. Сегодня снимаю такое видео, когда мы через 5 дней едем на море. Да, тут какой-то мороженое, тоже русский размах стаканчика. Да, и простите, что я так долго не снимала видео. Я сожалею об этом. Вчера папа решил очень много сумок, но мы взяли наши самые любимые. Кто-то тут спину оставил. Это, наверное, сестра оставила. Он светится. Вот. Вы уже видели этот спину, он мой самый любимый. Вот эта сумка, это не моя. Это была моя, только она взяла. Но она вся в зеленке. Да, это старая сумка. Тут что-то шумит непонятное. Такая вот коробочка какая-то. И да, у меня есть такой мячик. Я не знаю, если есть таких у блогеров. Но если есть, то я сначала не знаю, почему эти очки тут лежат на мне. Вот. Дальше это моя любимая сумка. Закрыла все. Вот сумочка, мы поедем. Я возьму это на море. Вот. На ней можно лежать. И, конечно же, вот эти очечки. Сейчас я вам покажу, как они на мне смотрятся. Ну вот я надела, кажется, они мне не идут. Да, они мне идут, и я рада. Вот. Я сниму влог. И наконец-то мы поедем на море. Я так рада. Вот, она закрывается на клубничке. Вот. Дальше вот такая вот моя любимая сумка, только я с ней никуда не буду идти, потому что она грязненькая. Да, мы ее мыли, не стирается пятно. Вот. И тут ржавчина уже. Она закрывается и на магнитике, и на замочке. И она не вместительная, но зато очень красивая, с Hello Kitty. Вот. Там очень много сумок, и я сейчас вам покажу кошелечек и косметичку, которую я тоже возьму на море. Вот я пришла, вот это такой вот кошелечек, там 54 рубля, вы знаете, как оно выглядит. Сейчас я вам покажу. Вот 50 и там 4 рубля. Вот. Ну, я сама там что-то куплю, чипски какие-то я сама покуплю. Вот. Такой кошелечек, он очень удобный. Дальше вот такая вот косметичка. Но я туда просто сейчас положила наушники. Да, все выглядит ужасно. Я туда возьму 3 наушника, потому что я могу потерять, что сломается. 2 нормально не работают. Вот один, вот этот не работает один, и этот не работает. Но вот эти 2 работают. Вот, а это у меня полностью работает, зелененький. Я не была рада, что у меня самый любимый розовый сейчас не работает. Он такой яркий, но зеленый больше подходит сейчас к весне, короче. Вот. Голубой тоже подходит для моря. Вот этот водонепроницаемый. И зеленый тоже непроницаемый. Зеленый мой любимый. Вот. И очки сейчас туда положим, чтобы потом не забыть. Это мы тоже нашли. И я так рада, что я нашла. Дальше я возьму, конечно, свой телефон, буду снимать зарядку, фотоаппарат. Буду снимать. Вот я возьму вот это. И сейчас пока положу вот это все сюда. Чтобы потом я не искала все это. Вот. Да, и у нас наконец-то заработал телевизор. Вот. Я туда не возьму мои часы
мои часы GPS, почему я могу их потерять? Я не возьму эти две сумки, они останутся дома. Дальше мы возьмем подушки. Вот, они самые обычные. Я на вот это буду лежать, это моя сестра будет лежать. Малиха не хочет подушки. И сейчас я вам покажу, он сказал, я тоже возьму подушки. И сейчас я вам покажу то, что он возьмет. Сейчас я принесу. Вот я принесла, но он не поедет на море, он не хочет. А так бы, если он поехал бы, он бы взял вот эту подушку. Вот. Я скажу, секретик у нас там будет трехкомнатная. Одна комната моя, останется 2 комнаты. Я не знаю, что будет делать с 2 комнатами. Одна комната моя, другая комната мамина и папина и с Авелиной, а другая комната не знаю. Вот. Смотрите, самая большая, средняя и маленькая. Это мы уберем подальше, чтобы мама не мешала. И да, нам подарили медальки. Вот. 1, 2 и 3. Конечно же, я это туда не понесу. Зачем они мне? Вот. Наша первая медаль. Вот. Я не знаю, если оно будет зеркалить. Если будет зеркалить, напишите мне в комментариях. Апана! И да, у меня есть Ньюзглай, и вы можете подписаться на мой Ньюзглай. Я буду рада, если вы подпишетесь. И да, у меня наконец-то 25 подписчиков. Ну, я не знаю, я же сказала, наберем 30. Ну, давайте еще наберем 4, да. Если еще 4, то 29, это будет очень хорошо. Ну, давайте наберем 30, пожалуйста. Я вас прошу от всего чистого сердца. Просто, когда у меня будет 30 подписчиков, я буду очень рада. Очень-очень рада. И, пожалуйста, подпишитесь на канал Алии и Родианы. У них мало подписчиков, они за меня рады, то, что у меня 25, но они не рады, то, что у них мало подписчиков. И прошу ставить под этими видеоми лайки. Ну что ж, всем пока!